Ко мне обратился пациент, которого последний год мучает постоянный кашель и боль в горле. А последнее время к этим симптомам присоединилась еще и осиплость голоса. Он проходил различные курсы лечения, которые совершенно не помогали. И тогда лор-врач ему порекомендовал обратиться на консультацию к гастроэнтерологу, потому что данные симптомы могут быть признаком ГЭРБ. Гастроэнтеролог отправил пациента на гастроскопию, которая не выявила никаких патологий и изменений слизистой пищевода. А так как изжоги никогда у пациента не было, то врач сказал, что ГЭРБ у него нет и отправил лечиться обратно к лору. Ко мне пациент пришел для того, чтобы получить второе мнение. И правильно сделал. ГЭРБ– это гастроэзофагиально-рефлюксная болезнь, заболевание, при котором кислое содержимое желудка забрасывается в пищевод и повреждает его слизистую. То есть происходит гастроэзофагиальный рефлюкс. Пациент жалуется на изжогу, а при проведении гастроскопии мы можем увидеть покрасневшую слизистую, эрозии или даже язвы пищевода. Но помимо гастроэзофагиального рефлюкса существует ларингофарингеальный рефлюкс, который еще называют тихим. При таком рефлюксе кислое содержимое желудка забрасывается не в пищевод, а гораздо выше и повреждает слизистую гортани, голосовые связки и даже легкие. При этом пациент не жалуется на изжогу, а слизистая пищевода остается неповрежденной. Основными симптомами тихого рефлюкса являются сухой кашель, особенно мучающий ночью, и боль в горле, которая может усиливаться после еды. Со временем может присоединиться осиплость голоса. Ну а длительный тихий рефлюкс может приводить к развитию различных осложнений, например, к хроническому танзилиту или трахеобронхиту. Чтобы правильно поставить диагноз при тихом рефлюксе, мало провести гастроскопию. Здесь нам необходима суточная pH-метрия, которую я и рекомендовала провести своему пациенту. Ее результаты определили наличие патологических кислых забросов, а значит и тихого рефлюкса. После подбора необходимой терапии, коррекции питания и снижения веса, кашель и боль в горле больше не беспокоят моего пациента.